Вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях голова правління спортивного клубу Кривбас Валерій Андрійович Єсупов. А поговоримо ми сьогодні про долю футбольного клубу Кривбас. У болівальників цієї команди накопичилось багато запитань до вас. Отже, перше запитання. Нещодавно ви у програмі міста заявили про неможливість участі команди у сезоні 2014-15 років. Чому це сталося і чи були з точки зору атестації виконані усі умови? для выступа нашей команды. Будь ласка. Добрый день. Я так понял, будем говорить сегодня о футболе. Конечно. Спортивный клуб «Крибас» обратился в Федерацию футбола Украины о рассмотрении вопроса о выступлении футбольной команды «Крибас» на всеукраинских соревнованиях по футболу сезона 2014-2015 годов среди команд второй лиги под эгидой профессиональной футбольной лиги Украины. Спортивный клуб «Крибас» было выполнено все категории Критерии по аттестации согласно формуляров Федерации футбола Украины и УЕФА. В процессе подготовки к участию в соревнованиях спортивный клуб Крибас приобрел два автобуса для обеспечения хозяйственной деятельности футбольных команд и детско-юношеской спортивной школы по футболу КРИБАС на общую сумму 386 тысяч гривен. Со стороны города. Спортивной школе по футболу Кривбас для проведения учебно-тренировочной работы запланировано в бюджете на 2014 год 192,5 тысячи гривен. На сегодняшний день уже выделено 101 тысяча. Также город дал согласие спортивному клубу Кривбас на заключение договоров по аренде стадиона «Металлург-Строитель» и «Спартак», чтобы футбольная команда имела возможность проводить учебно-тренировочные процессы и участвовать в календарных играх чемпионата Украины по футболу. Мы говорим о том, что сделано на этот момент э, спортивным клубом. Какая работа проведена, поэтому я расскажу немножко о команде. Команда была фактически сформирована. До последнего времени была информация, что к, ну, руководство, в данном случае, департамент футболу Федерации футбола города Криворога определилось тренерским штабом. Пост главного тренера займет Роман пилипчук в бытность игрок игроком выступал за Московское Динамо, Донецкий Металлург, а также за три Макаби, которые находятся в Израиле, если не ошибаюсь, это Герц, Леонид, Таня и Петах Тику. Его ассистентом станет Олег Чайка. Поиграл за Кривбас в 83-84 годах и 87 годах. в 87-88 годах. Супровел 40 матчей, в активе 2 гола. А тренировать в будет Александр Бакарев, в его активе один матч за Кривожан в 87 году. Тренеры вели усиленную работу по отбору ознакомления с футболистами. Комплектация должна была быть проводиться следующим образом. Костяк 8-9 игроков вот криворожане. Уже, ну, эти исполнители уже были. А учитывая силу и скажем, потенциал наших футболистов, многие из которых играли в молодежной команде Крибассы, тот же Антоненко, Стритович, Лозвер, можно было смело говорить тренеру, было из кого выбирать. И команда, по сути дела, уже была. Это то, что было сделано на этот момент. Потом произошли события, которые которым всем известно. Сейчас до сих пор непонятно формат чемпионата и когда он начнется. Неизвестно ли, и судьба первой лиги, будет ли считаться состоявшимся этот чемпионат или нет. И в этих сложившихся ситуациях, когда ну, мы просто не можем сейчас рисковать обязательствами перед игроками, перед тренерами, и потом затянуть все это в узел не выплат заработных плат, учитывая то, что экономико политическая ситуация в стране очень плохая. Ну, ми пам'ятаємо борги в команді ті, та, яка була, величезні борги перед гравцями, перед тренерами. І у вас, я так розумію, інший принцип. Ви не те, що не можете, ви не обіцяєте. Як Корабль називеш, так і поплив. Ми этот принцип такий, принцип такий, бути чесними, відкроєними перед гравцями, перед зрителями, перед болельщиками нашого футбольного клубу і. По-другому быть не может. Начинать с того, что люди будут ходить за заработной платой, это, это неправильно. Так не должно быть. А могла вся команда, которая уже майже была сформована за вашими словами, за первый рик выиграть и другую лигу и прийти в первый дивизион? Вы знаете, я несколько раз приходил, смотрел на игру этой молодежи нашей команды. Поверьте, они показывали футбол, который ну, меня просто поразил. По своим исполнительным мастерству, по тактическим значит, схемам, которые разыгрывались. Я видел футбол очень высокого класса. И я, я не сомневался, такие задачи ставились перед нами. Если говорить, допустим, о помощи города, ну вот на конец мая на счетах в Киеве находились 394 миллиона гривен, которыми город не мог воспользоваться. Общая задолженность перед предприятиями Кривого Рога за выполненную работу и финансируемость бюджета достигла 140 миллионов. Это люди не получают деньги. И в то же время, что наш город свои обязательства выполняет даже больше, чем того требуется. В данном случае сборы в бюджет из города Кориорога составили 106,5% за 5 месяцев работы. Это прекрасные показатели, но взамен мы пока не можем ничего получить и достаточно серьезная ситуация. еще а по, вы трошки сказали про тренировальную базу, это три стадиона. А взагалі, де могла б команда знаходитись, Тобто, її основний офіс і місце перебування? Ну ви знаєте, я вам скажу, що по першому счету, як це було раніше, якраз Крибас була база, зараз її нету. але так інакше розсматривали варіанти Турбас. лагерей, которые находятся вокруг города Криворога. И как минимум ну, надо сначала облакоманду сделать, а потом уже непосредственно к этим вопросом подойти постепенно. По, по мере Но это вопрос, может Это, не есть проблема. Да. Единственное, что надо просто понимать, это то, что в стране, назовем вещи своими именами, война. И для того, чтобы из этого состояния выйти, требуется определенное время. И я не сомневаюсь ни секунды о том, что на футбольной карте Украины будет футбольный клуб «Крибас», и я уверен, что в составе спортивного клуба «Карибас» он будет выполнять те функции, которые стоят, скажем, перед спортом вообще и перед кривожанами в частности. Вы, когда формировался спортивный клуб, казали про возможность долевой участи и болевальников. Совершенно верно. Да. Мы... расскажите про, про эту форму, которая на, на заходе вона дуже поширена. Совершенно верно. Дело в том, что мы рассматривали этот источник, скажем, финансирования спортивного клуба, как один из альтернативных, и он действовать должен был тогда, когда клуб начал бы работать, когда бы зрители увидели о том о том, что команда есть, она играет, А то, что у нас есть спортивный клуб, который руководит этой этим процессом, и в этом случае люди бы делали благотворительные взносы, и мы получили бы такое достаточно серьезное с Ну, тут -то и акционерное товариство может быть даже и так, ну на сегодняшний день мы имеем вот ту ситуацию, которая сложилась. Мы верим в будущее кривбаса, и как только ситуация стабилизируется, мы продолжим работу. А какие э, обставины, кроме названных финансовые и э, не ситуация ситуации с проведением чемпионата, повлияли на то, что команда не взяла участие? Исключительно экономический вопрос. Только экономические вопросы. Ну что ж, я надеюсь, что Наші вболівальники все зрозуміли і можуть самі розсудити, які тут варті ризики при створенні нової команди. А це заново нова команда. Я хочу підкреслити повністю заново нова і керівництво нове. Тому будемо надіятися, що наша команда, футбольний клуб Кривбас, буде все ж таки у чемпіонаті і буде здобувати призові місця. выщий в, в премьер-лизе. Будь ласка, вам остальное слово. Кривбас имеет доброе имя. Это гроза авторитетов, и мы уверены в том, если бы мы не были уверены, мы бы не начинали бы эту работу. И мы уверены в том, что придет время, когда Кривбас своей игрой будет радовать наших кривбасских болельщиков. Я в этом не сомневаюсь. Ну что ж, я дякую вам за цікаву размову И еще раз нагадаю, еще у нас в гостях был глава правления спортивного клуба Кривбас. Валерий Андреевич Юсупов. Дякую вам. Спасибо. Бачення.